Вот это усилитель класса D, который я вырезал, кусок платы. Это была материнская большая плата от телевизора. Я вот вырезал кусок с усилителем класса D. Вот микросхема. Главная микросхема усилителя. Катушки. Ну вот этот вот участок, ответственный за воспроизведение звука. Вот сюда подключаются динамики. К сожалению, у меня не сохранилось видео всей материнской платы, где-то удалил. Ну вот оставшийся кусок. Сейчас сюда подключим вход. Посмотрим, что из этого получится. Вот это питание. Будет питание. Вот. А вот к этой микросхеме надо будет подключить источник сигнала. Все очень маленькое. Здесь получается у нас первая, вторая, третья ножка. Это один канал. И здесь вот 12-я ножка, второй канал. С третьей ножки выходит у нас, получается, конденсатор и на резистор. Вот этот резистор 100-омный. Один. Отсюда выходит через конденсатор на второй резистор. Но очень маленький, некуда припаяться. Я вот эти удалю. Два резистора удалю. Сюда припаяюсь сюда. Ну и земля получается 4-я ножка и 11-я. Вот через конденсатор 1, 2. И вот здесь можно будет припаяться. Вот здесь. Ну, сейчас подпаяем, посмотрим. Вот даташит на нашу микросхему RT9108NB. Это класс D Audio Power Amplifier. Микросхема усилителя мощности. С даташита нас интересует, как подключить. Вот мы видим, источник звука подается на канал R-INP и L-INP. Левый вход, правый вход. Через конденсаторы. Смотрим дальше. L-INP это у нас третья ножка. R-INP 12-я ножка. Вот сюда мы будем подавать звуковой сигнал. Так, это описание ножек. Понятно. Вот, смотрим. Типичное подключение. Вот, подключение из даташита. Здесь у нас вот L-INP, третья ножка, источник сигнала, звука, и идет на 12-ю ножку. Соответственно, это положительный сигнал, отрицательный L-IN-N, негативный. Вот, на 4-ю ножку, тоже через конденсатор. Вот это 1 и 11-я ножка, R-IN-N-N, это второй. Вот это вот здесь общий вывод. То есть сюда идет один канал, второй канал и общий. У нас вот здесь вот этот, 11 и 4. Вот этот перед конденсатором, вот это у нас общий провод. Вот такое будет подключение. Что еще мы можем глянуть? Что нас интересует? Ну вот, еще здесь можно глянуть. То же самое. 3-я, 4-я это один канал. 11-я, 12-я это второй канал. И здесь вот эти общий провод у нас получается 4-й и 11-й. Это общий провод. Ну и, соответственно, 3-й и 12-й. Два канала. Все. Остальное у нас уже все на плате есть. Вся обвязка, выход на динамики. Все остальное на плате уже существует. Нам нужно подключить только подачу звукового сигнала. Получилось вот так. Это красный, черный два канала. Белый общий провод. Подключил на 2 переменных резистора. И вот это будет штекер. Сюда будет подаваться звуковой сигнал. Вот так звучит вот этот усилитель. Плеер. Вот колонки. Блок питания. Вот и все. Нашел коробочку, положил сюда плату. Пришлось ее еще немножечко здесь обрезать. Убрал USB-порт, чтобы помещалось. Это будет питание сюда подходить.
Вот на вход, к микросхеме подпаял 100-омные резисторы. Как было раньше, только там были SMD резисторы. Сейчас я поставил такие. Ну, сейчас подсоединяем, собираем. В итоге получилось вот так. Резисторы я поставил, закрыл термоусадочными трубками. Здесь питание. Вот этот блок питания я когда-то ремонтировал. Ремонт будет на канале. Есть на канале, посмотрите. Ссылка в описании будет внизу. Ну и теперь закрываем коробочку. Сейчас снизу прикручу шурупы. И все готово, закончено. Подключили телефон. Ну и для сравнения, вот это играет телефон. Совсем не так.